Натюрморты, портреты, пейзажи. Целая карусель жанров представлена на выставке. Роза Хамхоева не любит зацикливаться на чем-то одном. Но особые эмоции у юной художницы вызывает эльфийская тема. Длинные уши, острые черты лица и меланхоличный взгляд. При этом каждый персонаж отличается друг от друга. Все картины выполнены в разных техниках. Тут и акварель, гуашь, масло. Еще несколько лет назад Роза писала только карандашом, а сегодня 24-летняя художница открыла свою первую персональную выставку. Я дико волнуюсь. Я очень не так уж и давно, но довольно долго ждала эту выставку. Где-то 3 года она постоянно отменялась, поэтому сейчас это реально долгожданная выставка. Я очень рада. На этой выставке каждый находит для себя что-то интересное, начиная с темного фантастического мира эльфов и заканчивая дружелюбными горными пейзажами. Мне нравится каждый жанр, который рисует Роза Хамхоева. Пожалуй, выберу одну из картин, которая привлекла мой взгляд, мое внимание. Это «Облачный занавес». Он довольно-таки чувственная картина. Свет, который льет, ассоциируется с самим собой, по крайней мере, я так чувствую. Вот этот свет – это я, солнечный. С удовольствием посмотрели работы и очень понравилось. Если можно отметить одну из работ, это вот гора Казбек. Очень красиво выполнена, и работа она написана маслом. Нам очень понравилось и мне, и студентам. Здесь оживают сказочные сны. Так называется выставка. И неспроста. Роза пишет образы, места, которые всплывают в голове. Это намного сложнее, чем писать с натуры или реального пейзажа. Хотя и такие картины здесь есть. За все время работы именно семья стала для нее опорой и поддержкой. Обычно родители отговаривают от творческих профессий. Я в детстве видел ее старания, способности в художественном плане. Поэтому я во всем поддерживал. Я горжусь своей сестрой. Она очень талантливая девочка. Я рада, что она попала на эту выставку. Я очень сильно горжусь ее работой. И сама она тоже очень красивая. А началось все с преподавателя из университета. Увидев работы Розы, он настойчиво порекомендовал девушке пойти в художественную школу. Так она и оказалась в ученицах у Мусы Мартазанова. Мастер не разделяет тотальную меланхолию в полотнах Розы, но все равно гордится своей подопечной. Вы видите, да, что за 3 года научиться тому, чему научилась Роза, практически невозможно. В вузах обучают 6 лет и не всегда могут выпустить художника, к сожалению. Потому что очень важно знать, какой материал ты берешь в руки, какая это глина, какую форму она может сохранить. То же самое с Розой. Она смогла сохранить свою форму и быть идеальным сосудом, который может в себе нести что-то светлое, доброе, то, что будет дарить надежды и жизнь. В планах у Розы и дальше развивать мастерство. Выставка в Музее изобразительных искусств продлится до 14 февраля. Так что еще есть время воочию рассмотреть произведения юной художницы. Хава Газикова, Мухаммад Белакиев. Новости 24.